Всем привет! Сегодняшний обзор про сосачки, леденцы от компании Olbas. В основном их продукция направлена на то, чтобы бороться с кашлем, с какими-то простудными проявлениями и так далее. Я их заказывала в тот период, когда у меня болел муж, и единственное, что у нас дома было из натурального, это спрей от компании, я забыла какой, возможно, ссылку вставлю, и это достаточно хорошее средство, оно гомеопатическое и помогает, мне помогает прям на раз, вот, от заложенности носа. И я решила закинуть пару позиций из iHerb для как раз-таки таких случаев, если вдруг кто-то простынет, чтобы у нас была нормальная натуральная альтернатива, тому, что продается в аптеках. В общем, здесь содержится 24 сосачки, они прозрачного цвета, без добавления различных красителей, с ароматом черной смородины. Помогает от кашля, увлажняет горло, делает его более, если першит, если болит, то все это разглаживается с добавлением витамина С, с добавлением ментола, эвкалипта и натуральных ароматизаторов. Дальше, oral anesthetic – это оральный анестетик, то есть борется с облегчением боли различных. Здесь содержатся две вот такие вот, я не знаю, блока, и в каждой по 12 штук. Я их еще пока не пробовала и пока не собираюсь, но давайте просто открою и скажу, какой он на вкус и как он пахнет. Такие вот милашные, прозрачные. Пахнет прям очень-очень ароматно, прям смородиной, прям сильно-сильно. Очень мятные. Немножко перчит за счет того, что потом я ее рассосу при необходимости. Перчит, мятный, супер-супер мятный. В общем, как раз для тех случаев, когда вот такая вот поддержка необходима горлу, если горло болит. Срок эксплуатации до мая 2019 года. Что тут еще? В качестве ингредиентов еще citric acid, это кислота, как же она называется на русском? Я забыла. Масло эвкалипта, изомальт. Изомальт это мы уже разбирали как-то в каких-то обзорах. Он содержится чаще всего в жвачках, может содержаться, как пища для наших полезных бактерий, пробиотиков. То есть, ну, своего рода как будто бы клетчатка. Натуральный ароматизатор и витамин С. Что тут? Ментола содержится 10 миллиграмм. И, в общем-то, все. Ну, как вы видите, ничего того, что могло бы вызвать подозрение. Состав просто замечательный, классный. И по поводу использования взрослым и детям старше 3 лет, то есть до 2 лет рекомендуют не давать, рассасывать эти таблетки медленно во рту, повторять каждые 2 часа при необходимости. Дети до 3 лет обязательно консультация с врачом. В общем, вот такие вот дела. Если кто-то уже пользовался, вы можете оставить отзыв. Ссылку на данный объект я оставлю в описании. У нас авторы, которые пишут отзывы, зарабатывают на этом. В дальнейшем выводят заработанные средства на кошельки WebMoney, либо по номеру телефона. Надеюсь, обзор оказался полезным. Обязательно подписывайтесь на канал. Будет еще очень много интересных видео. Всем пока и до новых встреч!